Привет! Вы смотрите Paintballer TV, рубрика «Эль Солдата». Меня зовут Женя, и сегодня я расскажу вам о приводах ICS M-серии. Для начала несколько слов о производителе. ICS Ltd была основана в далеком 1983 году, а уже спустя 15 лет руководство решило выйти на страйкбольный рынок. За время своего существования на Airsoft-площадке ICS выпустили такие прекрасные продукты, как CQB Pistol, AKS-74U, M16A3, SG-552. И это только начало списка. Так что если вы решили приобрести качественный привод по приемлемой цене, обратите внимание на приводы производства компании ICS, особенно на M-серию. Передо мной ICS M4A1C15. Прототипом этого привода, как вы, наверное, уже догадались, является известный M4A1. В комплект входит инструкция, диск, упаковка шаров, 2 магазина, один классического типа, другой Tremelt, спарка для магазинов, тактическая рукоять, шомпол, ну и, конечно, сам привод с быстросъемным глушителем. Итак, в чем же заключаются его особенности? Ну, во-первых, это рис-цевье. Конечно, этим сейчас можно удивить разве что чукотского аборигена, но, согласитесь, цевье – вещь полезная. Можно установить тактический фонарь, рукоять, ЛЦУ, в конце концов, подствольный гранатомет. Во-вторых, для быстрой регулировки узла хопа привод оснащен открывающейся шторкой камеры хоп-апа, которая напоминает серию G36. Обратите внимание вот на эту кнопку. Нет, это не муляж, как у всех остальных производителей M-серии. Кнопка позволяет сбросить антиреверс. Сейчас я вам это продемонстрирую. Устанавливаем режим авто и стреляем. Теперь нажимаем на кнопку. Вот, вы наверняка услышали этот характерный звук. Собственно говоря, мы так и сбросили антиреверс. Очень полезная штука. Создана для того, чтобы снять шестерни из положения максимального взвода поршня, что способствует не только увеличению срока службы привода, но и не позволяет вашей пружине просаживаться, если вы играете не так часто. Обратите внимание на качество выполнения корпуса. Никаких люфтов и царапин. Большая часть винтовки выполнена из алюминиевого сплава. Пластиковые разве что рукоятки, магазин и приклад. Начальная скорость привода около 120 метров в секунду. Скорострельность более 900 шаров в минуту, а предельная дальность составляет около 50 метров. Вообще все привода ICS M-серии разбираются очень легко. Покажу вам на примере данного привода. Можно назвать главной гордостью привода – гирбокс. Более массивная передняя часть обеспечивает высокую прочность гирбокса. Как вам известно, поршень – это та самая заноза в пятой точке, но легкая разборка данного гирбокса позволяет быстро менять поршень. Для этого нужно всего лишь открутить 6 болтов и поменять. Сейчас я открутим. Вот, собственно говоря, гирбокс в его открытом состоянии. Все доступно. Меняем поршень на раз, два, три. What the hell are you talking about?
are you talking about?